И нет сомнений, что льготы и привилегии это отрыжка нашего прошлого. Они никому не нужны, они в сути своей унижают любого человека, который им пользуется. Но не менее унизительным является фарисейство, с которым новоявленные защитники народа пытаются вызвать к себе очередной приступ всенародной любви и, соответственно, сформировать негативные отношения ко всем остальным. И давайте прекратим эти спекуляции. Уважаемая Юлия Владимировна! До одного жемчужного ожерелья на вашей шее достаточно для того, чтобы среднестатическая украинская семья безбедно жила пять лет. А вы рассказываете здесь о любви к народу и пытаетесь представить себя его защитницей. Когда вы выкачали пол экономики Украины в середине 90-х годов, мне ваши сядки не нужны. Сдавайте их пост помощи бедным. А я вам могу стаканчик воды налить. А то у вас уже горлышко перехватывает от восторга. Давайте этот символ щедрости всенародной... Юлия Владимировна такой пиар раскрутила здесь, что э, э, в, конечном итоге, в конечном итоге попросила начинать себя. Юлия Владимировна, верните 7,5 миллиардов гривен, которые вы незаконно используете сегодня в обороте единых энергетических систем в том числе. Как только вы вернете, тогда мы сможем купить вот таких ожерелей, наверное, на весь зал. И я вообще предлагаю вот такие пиар-ходы, которые Юлия Владимировна здесь делает, взять и отправить на оценку и официально объявить, сколько это стоит. С кем, чтобы больше не было такого, а тот бред, который написан. Я поддерживаю Кушнарева. Тот бред, который написан в законопроекте, который представлен Юлия Вадимовной Тимошенко, вполне понятно, за него голосовать нельзя. Вот почему я призываю, давайте отстимся и не будем голосовать. Но я подчинюсь решению фракции. Шановные друзья, ну, по первых я сдаю я возьму три-четыре депутата на экспертизу, это бюджетерия. Тут нет жодної жемчужины, дорогие мои. Это первое. Друге, вы подивитесь, что делают депутаты, какие акробатические трюки, чтобы не отменить себе пильги. Это просто дивно. Коммунисты хотят, чтобы сначала все на свете отменили, а потом Їм рідним, це для того, щоб ніхто не зачепив. Партія регіонів говорить, давайте ми зробимо новий закон про статус народного депутата, і піде ще півроку на це може рік, але давайте ці пільги не відміняти. У кожного своя примочка, шановні друзі. Але народ буде знати, хто і як буде голосувати зараз за скасування пільг. І я вам скажу, що це і буде якраз показник того, що себе кожен депутат представляє. А ти, що тут Кушнарьов, говорить, що щось депутатам потрібно, і треба передбачити в законі солість потрібна, все інше вам не потрібно.